Всем привет, дорогие друзья, с вами, как всегда, Димас, и сегодня у нас будет 17-я серия Pack Opening. Погнали! Сегодня у нас новая команда недели. Давайте на нее взглянем. Смотрим. Здесь у нас Робин с неплохими стартами. Кто здесь еще? Келлини тоже неплохой. Ну, Ковачича и Жаумарио. Ковачич. Короче, не могу выиграть. Давайте. У нас также паки по 150. У него теперь выпалка это Бегович. Кстати, я забыл вам показать еще аймотом карточки. Давайте я вам покажу. Первая аймотом карточки это Минсон, Волкот, Швайнштайгер, Педро, Яя Туре. И все. Следующий это Дмитрий Пает. Здесь самый главный. Депай, Дракслер. Ну и все. Больше меня здесь никто не интересует. Ну, может, и Хесела интересует. Ну, больше никого. И последняя аймотом карточки на сегодня. Это у нас самый главный Салах. Салах, Калибали и Мане. И все. Давайте. Второй пак у нас. Август, Диего Алвеш. Давайте. Это у нас Дани Алвеш. Я сегодня, конечно же, еще готов не пройти, но они нам не падают. Очередной пак. Это боты. Боатен. Это хороший. А это вот плохой пак. Давайте. Следующий пак это Сидир. Это Пике, жара Пике. Давайте, облак, не Ханданович, тоже сойдет. Ой, Тоти, Иньеста и Тони Кросс. Вот это пак, хороший пак. Давайте еще нужны. Дмитрий Пает и аймотом карточка. Вау. Дмитрий Пает и аймотом карточка. Это Кабор. Дмитрий Пает и Кабор. Неплохой пак. Следующий пак это Левандовский. Кстати, неплохой пак. Сейчас у него 90 и Маскерано. Барселона пошел. О, еще плохой пак Рейна. Следующий пак это... Блин, ну, идем дальше. Это у нас Кевин Де Брюйне. Не такой пак. Я не знаю, как эта карточка называется. Давайте взглянем. Я не знаю. Honest to Watch. Мне выпал Honest to Watch пак. Сократис. Давайте еще. Давайте. Это Старич. Неплохой пак. Серега Рамос. Неплохо. Легенда. Легенда и Серега Рамос. Понимаете? Это Джиджи Буффон. Это Honest to Watch нам выпадает опять. Ура!
уже второй Honest Watch и один iModel карточка. Это Ландини. Вот сейчас вот был плохой пак. Это Бендер. Ну, блин, давайте тут или что-нибудь еще такое. Легенда, Акоча. Круто, круто, круто. Башечка. Ну, такое себе. Это... Это говно. Давайте, давайте. Златан Ибрагимович, это второй мута. Том, какой-то Томас. И Ибрагимович, конечно. Мне Тоти, это да! Это Тоти, это Даниалыш с Ибрагимовичем, который мне в прошлом паке выпадал. Это второй Тоти. Мне нужны, конечно же, еще. Это Джон Кейн. И Депай, это хорошо очень. Это Тони Кросс и Сиригу. Это Петр Шмейхель, только не легенда. Или это просто Шмейхель. Сойдет это. Давайте, давайте. Матта. Он Матта. Давайте, давайте. Дайте мне хорошего игрока, не Швайнштейн. Хорошо. Сойдет. Следующий пак это мы. Клаудио Браво. Неплохой пак, конечно. Неплохой. Это Ванек. Ванек так себе у нас. Так себе. Блин. Это Ди Мария. Ди Мария. Это нового ничего. А это Суарес. Это Суарес. Это Бензима. Это Перин. Очень плохой пак. Очень плохой пак. У нас Мануэль Нойер. Вау! Это Мануэль Нойер. Нифига себе. Ну дайте мне его. Тоти, это новый мотом там был. Это у нас Лиман. Это Манджукич. Манджукич. Пережить. Неплохой пак. Но это гаражи нам выпадали в паке. Давайте, Тотти. И сейчас фабрика сыров. Это трап. Это гель. Это Банучи.
Это Банучи. Айгон. Что за мной не так? Это уголь рис. Давайте еще закрою глаза. Вы, наверное, уже увидели игрока, а я еще нет. Давайте откроем глаза. Это Билли. Это опять тварь. Дайте мне, пожалуйста. О, кстати-ка. Это, кстати-ка, Алексис Санчес. Это неплохой. Это Хамис Родригес. Криштиану Роналду. Да! Это Месси Тоти! Это два Тоти сразу в одном паке! Вот это баг! Вот это чудо! Вот это баг! Ну я не знаю еще как. Офигеть! Офигеть! Подождите, я сфоткаю. Всё. Это вообще что-то. Ничего себе. Просто жесть. Просто жесть. Уже 4 Тоти. Ладно, заканчиваем. Ну что ж, дорогие друзья, на этом видео у нас заканчивается. Ну, ставьте, естественно, лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!